сцену за прошлым народным артистом Молдовы, за ведомого всем нам Павленко. Христос воскрес, дорогие друзья, Христосом я. Я очень рад сегодня представлять свое родное село. Я очень рад еще сказать вам, друзья, что из села Головка. Еще есть два великие артиста в Кишиневе, которые называются Дина и Лучан Коча. Лучан Коча работал всю жизнь вторым дирижером оркестра Файраш, А Дина Коча – народная артистка, великолепная актриса. Я рад за вас, за всех, и за них, и за мое село. Я рад за такой оркестр шикарный. Я рад за нашу костюмацию, которая Думаю, не имеет равных. И я бы хотел сказать пару слов, благословенных слов, которые умели говорить только наши. Родители, деды и прадеды, которые не имели ни академии, ни аспирантуры, ни университетов, но они были настоящими православными людьми. Я хочу сказать вам, дом у крутяска кувел осад Иисус. cerească. Să vă dea în casă și tot binele pe masă să se mulțească norocul așa cum se mulțește vara cu siocul. Și să fiți grași ca toamna, dar drăgălași ca primavara, să fiți îngăduitori ca o grădină cu flori, să fiți îndestrați ca pomii vară încărcați. De Dumnezeu vă vă mai ca Maica Domnul Măriț. Amin! Bravo! Bravo! Dar în Я в качестве Хохмы хочу сказать вам, что в 45 году, когда нас освободили, освободили от всего, мои родители были довольно богатыми людьми, и мы остались нищими. И я, мне пришлось работать с 15 лет. Я работал с многими гуцулами. Они меня учили очень интересные гуцульские песни. Я хочу одну такую песню вам спеть, коротенькую. На поточку прала, на вербочку клала, По моїм пане Божий, що собі думала, що собі думала, я собі думала хлопця молодого, а мене віддалі, за діда старого, за діда старого, та як видавали, та й наказували. аби моя дочь а діда шанувала. Діда шанувала, я діда шаную, шанувати мушу. По могимій полі бажу, Помоги могимій полі Боже, візьмі з ді душу, візьмі з діда душу, візьмі з діда душу, дай помість на грушу, Аби другим старим знати як молоду, брати, як молоду брати, як молоду брати. i mm -hmm.

i'm